Зубабу. Стоп! Ого, мухи сразу тебя послушались. Ну, конечно. Когда я говорю, меня все слушаются. Но почему? А ты угадай. Это потому, что у тебя громкий голос? Мухи, стройся! Смирно! Нет. Потому что ты дрессировщик? И прыжок! И снова нет. Потому что ты самый сильный? Что ж, я и вправду самый сильный зверь. Хочу тень. Хочу еды. Хочу лапы. У тебя маленькие лапки. Совсем как у котенка. Кис-кис-кис. Вообще-то мои лапы намного длиннее. Ну как, все еще похож на маленького котенка? Нет, ты не котенок. Еще я весь покрыт шерстью. Ух ты, шерсть золотистая, как саванна. И это еще не все. Погляди, какая у меня грива. Вокруг головы совсем как корона. О, ты похож на аристократа. Поэтому меня и называют царем зверей. Погоди-ка, ты зверь с золотистой шерстью, хвостом, похожим на хлыст, длинными зубами и лапами и гривой вокруг головы. Я знаю, кто ты. Ты лев. Правильно. Как ты догадалась? Ого, какой ты гибкий! Да, я очень гибкий. Насколько? Сама посуди. Так, можешь? Ай, осторожнее, я же не резиновый. Но ты сжимаешься и разжимаешься. Ты что, гармошка? Нет, но мое тело состоит из маленьких частей, вроде как поезд. Только вместо колес у меня много маленьких ножек. Да, вот так, очень похоже. А куда ты ползешь? Я хочу полакомиться листьями. О, нет, ты порезался. Не волнуйся, моя кожа быстро зарастает. Здорово, а что еще ты умеешь? Ух ты, ну ты прямо трансформер. Это точно, когда я вырастаю, я превращаюсь в другое животное. Да ты что, покажи. Ну почему так долго? Ты совсем не изменился. Терпение. Мне нужно время, чтобы превратиться в прекрасную... бабочку! Так, подожди. Ты очень гибкое животное, ты живешь в саду, твое тело состоит из маленьких частей, а еще ты превращаешься в бабочку. Я знаю, кто ты! Ты гусеница! Правильно! И как ты догадалась? Осторожно! Что такое? Перед тобой лужа грязи. Фу, а я испугался, думал волк. Как ты попадешь на другую сторону? А ты угадай. Попробуешь перепрыгнуть? Нет, с такими лапами не попрыгаешь. Фу, теперь ты весь в грязи. Ничего не имею против. Что ты делаешь? Купаюсь. В грязи? Да, именно. Мама говорит, что надо мыться каждый день. Интересная у тебя мама. А теперь что ты делаешь? Ищу картошку. Где-то здесь должна быть. Кто тебе это сказал? Мой нос. Ой, нет, у меня кругленький плоский нос с большими ноздрями. Зачем ты хрюкаешь? Я не хрюкаю, я зову своих родственников. Привет, ребята. Раз, два, три. Каждому по картошке. Прячьтесь, волк пришел. Ха-ха, шучу.
шучу! Это не смешно. А хвост у тебя есть? Да, хвост крючком. Все, кажется, я поняла. У тебя красивая розовая кожа, коротенькие лапки, острые ушки, хвост крючком, а нос пятачком. Я знаю, ты свинья! Точно, и как ты догадалась? Какой ты огромный! Да, я такой. И толстый. Что, серьезно? Подвинься-ка назад, а то я ничего не вижу. Ну что, так лучше? Что ты делаешь? Угадай. Ты купаешься? Да, я принимаю расслабляющую грязевую ванну. Фу! В жару грязь освежает и защищает мою шкуру от солнца. Когда мне жарко, я надеваю шляпу. А я обдуваю себя своими ушами. Ушами? Да, но не вот так. Мои уши больше похожи на крылья бабочки. Гигантской бабочки. А зубы у тебя есть? Есть, а пара зубов такие длинные, что торчат изо рта. Нет-нет, они больше похожи на рога. Это называется бивни. А как ты пьешь? У тебя есть рот? Конечно, есть, но его не видно из-за моего хобота. Хобота? Эй, это не хобот. Хоботом я могу поднимать разные тяжести. Ух ты! На самом деле мой хобот выглядит вот так. Подожди, подожди. Ты огромный зверь, который любит грязь. У тебя два гигантских уха, два острых бивня и полезный в хозяйстве хобот. Я поняла! Ты слон! Правильно! И как ты догадалась? Я выше всех на свете. Я самый высокий. Ой, только не преувеличивай. Но это правда, я выше всех других зверей. Почему это? А ты угадай. Ты живешь на вершине горы? Нет. У тебя очень длинные ноги? Да, отчасти поэтому. Но эти ноги слишком короткие. Секундочку. Вот тебе ноги подлиннее. Так? Нет, еще длиннее, пожалуйста. Эй, ну и кто здесь преувеличивает? Что скажешь, так достаточно? Да. Видишь, я выше всех. Но деревья все равно выше. Верно, но есть кое-что, что сделает меня еще выше. Знаешь, что это? Моя длинная шея. Ха, я ничего не вижу. Вытащите меня. Ну, наконец-то. Ой, теперь у тебя на голове две шишки. Это не шишки, а рога. А волосы у тебя есть? У меня короткая шерсть, покрытая пятнами. Ой, а ты симпатичный. Я знаю. Постой, постой. Ты очень высокий зверь с пятнистой шкурой. У тебя длинные ноги, длинная шея, а на голове рожки. Я знаю, кто ты. Ты жираф. Правильно. И как ты догадалась? Что ты там высматриваешь? А ты угадай. Эй, что произошло? Куда подевалась эта муха? Ну-ка, ну-ка, что у тебя во рту? Ого! Как тебе удалось ее поймать? Благодаря моему длинному и липкому языку. Слушай, а может ты меня поцелуешь? Ой, у тебя что, день рождения? Нет, но если ты меня поцелуешь, я превращусь в кого-то еще. В кого же это? Ой, ты превратился в принца! Сказочного принца! Я хочу добраться до той кувшинки, но от этих весел никакого толку. К счастью, у меня очень сильные ноги. Смотри, как я далеко прыгаю. Ой, промазал. Ты права, чуть-чуть не хватило. А ходить на таких ногах ты можешь? А зачем ходить, если можно прыгать? Так-так, подожди-ка. У тебя выпученные глаза, длинный липкий язык, влажная зеленая кожа и четыре лапки для прыжков и плавания. Я знаю! Ты лягушка! Совершенно верно. И как ты только догадалась? Ква-ква, ква-ква.
В следующий раз вытирай лапы, а то ты наследил. Это не грязь. Просто у меня очень большие лапы. Насколько большие? Попробуй угадай. Нет, они совсем не такие. Вот это другое дело. Знаешь, что я умею? Я могу учуять что-то за много километров. И что ты сейчас чуешь? Я чую мед. Вкуснятина. О, я смотрю, ты прожорливый. Есть немного. Осенью я ем, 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 а когда наемся, ложусь спать и сплю всю зиму. Разве тебе не холодно? Нет, у меня толстая шкура. Только не такая. Нет, нет, мой мех гораздо гуще. О, да, вот и моя шубка. Что ж, до встречи весной. Подожди, подожди. У тебя большие лапы, отличный нюх, большое пузо, круглые ушки и густой теплый мех. Я поняла. Ты медведь. Правильно. Как ты догадалась? Ого, ты так быстро бегаешь! Да, я быстрый, сильный и люблю работать на ферме. А кем ты работаешь? Попробуй угадай. Ты трактор? Нет, но я тоже перевожу тяжелые грузы. А еще я очень люблю катать своих друзей. Вот только вместо колес у меня 4 сильных ноги. Отлично, давай покатаемся. Погоди, а что это за звук? По нему меня любой узнает. Вот так звучит рысь, а вот так галоп. Эй, куда же ты? Вернись! Обожаю скакать по прериям. Вау, и что ты там видел? Я видел ковбоев. Как дела, партнер? А индейцев тоже видел? Ну, конечно. Но перьев у меня нет. У меня блестящая шкура и красивый длинный хвост, видишь? Какой ты красивый! А теперь ты меня покатаешь? Конечно, но только если ты скажешь волшебное слово. Но! Так, так, так. Ты любишь работать, у тебя 4 сильных ноги, гладкая блестящая шкура, длинный хвост, и люди любят на тебе кататься. Я поняла, кто ты! Ты конь! Правильно! И как ты догадалась?